Вот он сюда позвонил и сказал, ну, раз вы отобрали у меня жилье, раз вы мне не хотите дать, чтобы я жил в Красногоровке, Получайте. будете получать. А вот смотри, где еще лежит. А теперь смотри направление, если вы это... Вот он лег на дереве, а смотри, куда осколки пошли. Видите, что Вот он пропахал осколком. То есть и дураку понятно, что снаряд летел оттуда, цепляет, как говорится, вот он абрикосу, ну, цеплянул абрикосы. И осколки куда пошло направление? Пошло в сторону города. Это любой военный вам скажет, это направление взрыва. Если бы он летел оттуда, осколки шли сюда, то есть, ну, по ходу, вот как он ложится. Он ложился отсюда. На этой территории саушек и танка наших нету, только сепарских. Вот. Да не, не это, они начинают баловаться. И живут. Вот. А теперь задай вопрос. Я нацик, или вы или у меня автомат, или у меня в подъезде пушка или танк стоит. Просто задать вопрос. Иди передавай. Это что, это автоматная или пулеметная вот эта то воронка? Тут то тоже автоматная пулеметная. Ну ладно, хай я дурак, она прилетела с той стороны, зацепила дерево, и осколки пошли на, на ту сторону. А те воронки, а отверстия в доме. У нас что, на Украине уже придумали радиоуправляемые не ракеты, а снаряды, которые вылетают из танка. И в ответку, в ответку на ту сторону не полетело ничего. Ой, хорошая музыка. Хочешь это кушать? Да, да. А? ты уже с... сюда поближе. Привет, Мишань, привет. Все вот, нормально. Ну, а что у нас садить? У нас сегодня посадили, завтра мина и вылова. Да нам садить? Каждый, каждый день он садит нам. Он... Сейчас он, подожди, послухает. Ну, да, Помогали нам, нам чистить. Вот смотрел украинский этот, ну, украинский канал. Россия требует от Украины, чтобы в ДНР провели выборы. Как? <гум> <гум> как вообще? А я же, а я себе говорю. Ну, вот скажите... ну, человек мне <гум> только позвонил, это с Украины своей области. Если они проведут выборы, и их там потом даже Россия признает, они могут попросить Путина помощи, чтобы захватить. Просто. А тут уже официально ведет войска. Да Путин уже сам не знает, что делать. А я говорю, о каких выборах вообще во, вообще Порошенко, о каких выборах в может вообще вести речь? Я вообще сторонник железного занавеса. Отрезать и к чёртовой матери. Кто завалил кашу, пусть вот решает да, вот этот Намер. документ остался у нас в городе, в Единственном а университете, во всех остальных местах посрывали, порвали, пытался, растоптали, здесь вот боятся. Ну я даю 99%, что уже позвонили, что здесь корреспонденты, что я же говорю, что даже и с автомата никто не стреляет. Ну дай Бог, чтобы оно так было. Ну вот посмотрим, как по Пять месяцев пять пацанов держат полкилометровую территорию, я же вам рассказывал, с трома автоматами, с одним гранатометом, с РПК, даже не ПКТ, с РПК. И сепары ни разу не прошли, как говорится, и, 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 и ни хрена ничего. А если этих людям, я же говорю, что если этим людям дать свободу действий, я тебе говорю, Россию не спасет атомное оружие. Тут, тут нету патриотизма, тут нету этого. Тут просто, я вот, мы с ними общались, все это. У них самое первое. Да уху, у вас Донбасс. Но помимо Донбасса Что? еще есть Украина. И мы не хотим, чтобы по всей Украине был Донбасс и Луганск. Да. А это сильно много чего значит.